Проблема, вы знаете, Юлия Владимировна, это очень острая проблема человека, который является главным политическим оппонентом Януковича и незаконно пребывает за решеткой. Но проблема, которую ставит Европейский Союз, это не просто освобождение лидера оппозиции, это прекращение политических репрессий, это прекращение избирательного правосудия, это демократизация правоохранительной системы и фактически возвращение производства в конституционную плоскость. Вот эти задачи необходимо решать. К большому сожалению, режим Януковича, к этим задачам не готов и готовы не будет, потому что они э, существуют, пока э, в стране есть политический репрессии. Э, и они понимают, что выход Тимошенко – это ускорение их краха, и поэтому э, не готовы делать сторону демократизации ситуации в Украине ни одного конкретного шага. Ну и последнее ваше дальнейшее действие. Что собираетесь делать? Вы знаете, шансы все-таки остаются, и надежда, безусловно, умирает последней. Есть возможность, и сегодня вы видите перерыв в парламенте, мы заставляем партию регионов голосовать за проект о прокуратуре, внесенный их президентом. Представляете, до чего мы дошли? Мы понимаем, что проект очень проблемный. Но он делает хоть какой-то шаг по пути к демократизации правовой системы. Но они даже за, президент, за президентский проект без всяких изменений, оппозиция отозвалась о своих изменениях, даже на те, на которых настаивает Венецианская комиссия, они боятся за него сами голосовать. И сегодня мы пытаемся дожать парламент, чтобы все-таки проголосовать этот законопроект. И у президента Януковича остается то, с чего начиналась его, скажем так, дискуссия с миссией Европейского парламента, которую представляют президент Кокс и президент Косневский, о том, что не надо выдумывать какие-то законы. В этом нет необходимости. Надо просто подписать указ о освобождении Тимошенко так же, как это было сделано, когда под давлением Европейского Союза был выпущен на волю экс-министр внутренних дел Юрий Луценко. Та же схема. Поэтому у Януковича будет фактически неделя для того, чтобы реализовать те Обязательств, которую он, я подчеркиваю, сам взял на себя. Можно просто сформулировать одной: мы будем заставлять или требовать от... то, что вы сказали, просто одной фразой, чтобы президенты мы, от будем, мы будем, будем требовать подписывать... а, от парламентского большинства проголосовать за законы, сначала, на которые мы будем требовать от парламентского большинства проголосовать за те законы на которых настаивает Европейский Союз, а президент Янукович, инициировавший сам закон парламентский об освобождении Тимошенко и сам же его провалил, имеет единственный шанс для продвижения к Европе – это подписание указа об освобождении лидера оппозиции.